Мы. мы благодарны всем конечно, благодарны вам, ребята За то, что подарили нам Эти неповторимые минуты Радости, наслаждения, удовольствия От того, что вы Вот так вот сражались на футбольном поле Не щадили ни себя, пары, ни соперников Шли к своей мечте И добивались ее И неважно, какое место вы заняли Главное, что вы стремитесь стать Хорошими, классными, профессиональными Футболистами Честь вам и хвала, и аплодисменты Спасибо большое Поблагодарить организаторов этого турнира, которые уже в который раз школа, Рио, детско-юношеский клуб Альянс, который раз собирает нас всех здесь, для того, чтобы мы получали это нескрываемое удовольствие. Мы ну поблагодарить всех, кто причастен к этому празднику, поблагодарить этот гостеприимный спорткомплекс, поблагодарить родителей, болельщиков за то, что они так поддерживали своих юных спортсменов. всем огромное спасибо. Я думаю, что очередной Кубок Мрии, очередной праздник прошел на слабый, но да, победили, победили действительно сильнейшее. Мы переходим к церемонии награждения Золотой Лиги и Первыми мы награждаем команду, которая заняла четвертое место, но подарила нам вместе со своими соперниками такой мяч, что мы еще позже будем его Четвертое место. Команда Зимка Форта награждается Михаил Мищенко. Денис Короленко. Данила Николенко. Никита Кумс, Андрей Разумный, Максим Телегин, Роман Небесный, Артем Поляков, Максим Артышков, Константин Скубин, Илья Бондаренко и Жарослав Мазуров награждение тренера, вдохновитель инициатор, уже который поддерживает этот праздник, директор школы Мрия Лилия Титаренко. Спасибо, Лилия Станиславовна. Итак, ну и команда с Дюшер 2, который совершил этот невероятный камбэк, которая сделала, казалось, невозможно и которая заставила нас здесь верить в чудеса. И мечтать, собственно, говоря. Команда Сдушер 2, бронзовый призер наших соревнований Роман Зиченко. Александр Мороз. Владислав Федоренко, Марат Зубин. Автор, ну, скажем так, бронзового гола Александр Матковский. Кирилл Горочковский. Владислав Гричковский. Данила Тесля. Михаил Сваток. Алексей Сваток. Егор Таран, прекрасный вратарь. И Максим Туник Тренер команды. Евгений Дюбин. И Сергей Матковский. И Кубок. Кубок за третье место. Капитан команды, пожалуйста, этот кубок ваш. Ой, да, я, не, я, простите, я не представил тренера, конечно, это эмоции, все. Тренер Зирки Спартак, тренер Зирки Спартак, Дмитрий Колонченко и Алексей Монастовник. Ваши заслуженные медали. Мы продолжаем. Три за третье место мы вручили. Ну а сейчас хозяева турнира, серебряные медалисты наших соревнований. Немножко не хватило опыта, может быть, может быть терпения, может быть класса. Но тем не менее, молодцы, серебряные призеры, команда «Альянс». Иван Михно, его сегодня нет, но думаю, награду ему обязательно передадут. Он захворал, но свою порцию аплодисментов заслужил. Иван Михно. Артем Алексенко. Никита Лисица. Главный бомбардир команды Ярослав Бурлаченко. Давид Даграновский Михаил Рекман Артем Шаповалов Максим Трофименко И тренер команды Ярослав Гарауш И капитан команды Заветный приз за второе место Молодцы, ребята! Ну так понимаешь, что я комментирую вот такой второй большой турнир, и получается, что второй раз комментирую на фарт команде, команде отличной, команде, команде Ябр, Смело, которая стала победителем наших соревнований. Мы благодарны вам за классную, хорошую игру, за то, что выдержали этот марафон и стали лучшими. Спасибо, Приезжайте еще Я попрошу всех оставаться на местах У нас главная церемония награждения Команда «Яр» смело Максим Василев горкипер Браво Я думаю один из лучших Если не лучший горкипер нашего турнира Ивана Нестратенко Антон Прутников Жарослав Мироненко Владислав Куриной Александр Буханец. Кирилл Гонда. Артем Заренко. Данил Щербина. Тренер команды Мих... Николай Сираштан и главный тренер Виталий Крипников. Ну, а теперь главная минута. Знаете, все медали получили, а теперь тот самый миг, ради которого все и проводилось. Главный приз наших состязаний получает капитан команды Явар. Молодцы, ребята! Явар победитель Кубка Ври 2017 года! Спасибо всем, а теперь общее фото на память. Все, все участники Золотой Лиги вместе с почетными гостями прошу фото на память. Для газеты, для родителей, для всех. Ван, туда, Я всех благодарю. Еще раз громадное всем спасибо. До свидания, до новых встреч. Любите футбол, болейте за футбол, верьте в ваших детей. Всего вам доброго.